Ныряльщик. Я ныряльщик, это мое дело. Глубину считают не метрами, а скоростью и секундами задержки дыхания. Где-то на полюсах это ледники. И вода покрывает все новые и новые города. Люди просто не успевают. Ничего не успевают взять с собой, а в затопленных домах остаются драгоценности. Я выбрал бизнес ныряльщика. Я ныряльщик, теперь мое дело снимать золотые часы умерших, обручальные кольца вдовства, облезшие зеркала старух, напоминающие им о молодости. Женщина забыла выключить утюг. Я выключу, ради бога, за определенную плату. Я ныряльщик. Это мое дело. Затопило склад ядерных боеприпасов, завод ядохимикатов и химических удобрений. Оставшиеся под водой немилосердно гниют. Дорожает кофе. В Бразилии затопило плантации. Поэтому я удваиваю по глубинную плату. Полагаете, заплюют потомки? Вода смоет, пускай плюют. Я ныряльщик, это мое дело. Добывать или не добывать? Не плачь, девчонка. Забыла на раковине свой кулончик жемчужиной. Я достану жемчужинку вместе с раковиной. За так. Я ж грязный. Не надо меня целовать. Я ныряльщик. Это мое дело. Всплыть или не всплыть, быть или не быть. Дело не в риске. И, может быть, даже не в деньгах, и не в том, чтобы над городом каждое утро парить. Я не верю в ледниковую версию. На земле холодно, поэтому они не могут таять. Не в ледниках дело. Просто у кого-то в ванной остался незакрытым кран, и его нужно найти и закрыть. Я ныряльщик, и это мое дело.